5 красавиц, и каждая желающая испытать себя и попробовать жить в условиях деревенской жизни. Но они пока еще не знают, что впереди их ждет суровая сельская жизнь. Ведь в деревне абсолютно другой ритм жизни и другие приоритеты. Смогут ли городские девчата осилить жизнь на селе? Или мы увидим град слез? Узнаем только после знакомства с ними. Знакомьтесь, это Ксения, фотомодель и барбер. Ксения – секретарь в крупной промышленной компании. Свое свободное время любит заниматься творчеством. По ее словам, участие в подобных проектах – это шанс узнать о себе с другой стороны. Меня зовут Ксюша, мне 26 лет. В данный момент я работаю офис-менеджером в крупной экспертной организации Дальнего Востока по вопросам промышленной безопасности. В свое свободное время я занимаюсь фотографией, моделингом. Фотографируюсь. Я в данный момент также учусь, получаю среднее и высшее образование. Это документы и архивоведение, специалист, и также психолог-педагог. В проекте я решила принять участие. Мне просто это интересно, проверить свои силы, то, на что я способна, пожить в условиях вне городской суеты. Знакомьтесь, Александра, девушка-интеллектуал. Она является сертифицированным тренером по шахматам. 17 лет жила в Северной Африке и там обучала детей шахматному спорту. Также она является предпринимателем. Вела свой бизнес в Африке, но в прошлом году решила вернуться в Якутию. И здесь она решила открыть свой бизнес и начать все с нуля. Но прежде чем войти в поток, решилась принять участие в проекте, чтобы как можно скорее забыть африканскую жизнь и вновь заговорить на якутском языке. Всем привет! Меня зовут Александра Луковцева. Я родом с Тампонского района Крес-Хаджай. А так я живу за границей 17 лет, и мне стала очень интересна жизнь в Якутии. Я переехала после 22 года сюда и решила участвовать в проекте, потому что я хочу стать блогером. В свое свободное время я провожу онлайн-обучение, шахматы и просто продаю книжки онлайн. ВКонтакте можете меня найти, Александра Луковцева, или в Гугле прочитайте, я тренер интернационального мирового масштаба, наверное, так сказать. Вот, ну и все. Весь проект участницам придется выполнять различные задания, как на взаимодействие, так и на выносливость. Времени на отдых практически не будет, ведь сельская жизнь – это сплошной труд. Но красавицы и думать не хотят, что эта поездка станет для них сплошным кошмаром. А пока они считают чаи, которые свободно летают, и пытаются дать понять, что за место под солнцем надо будет побороться. Знакомьтесь, следующая участница Сания. Уменьшительно-ласкательная форма греческого имени Александра. И в переносном значении означает «защитница». Сания пришла на этот проект, чтобы доказать всем, что она и в деревне может ужиться, даже несмотря ни на что. Ведь наша участница – бизнес-вумен. Она имеет свой салон красоты, а свое свободное время любит проводить в кругу своей семьи. Здравствуйте, меня зовут Гордеева Сания, мне 32 года. Я совладельца студии «Красоты Ананас». Все свободное время я посвящаю своей работе и ребенку. Мое хобби – это моя работа. Все свое свободное время я люблю проводить с семьей, друзьями. И на работе всегда провожу время на работе. И если остается еще немного свободного времени, то посвящаю его собаке. Я решила принять участие в проекте для того, чтобы испытать новые эмоции, набраться опыта. Я очень хочу окунуться в эту атмосферу и попробовать себя в новой жизни. Очередная участница нашего проекта – Анжелика.
В отличие от всех участниц, она является многодетной мамой. Но это ей не помешало принять участие в этом реалити-шоу. Анжелика решилась выйти на наше поле с полной надеждой стать победителем и урвать пальму первенства у остальных участниц. Ведь в отличие от них, Анжелика не привыкла сидеть у зеркала и наводить красоту. Ее сила в природной красоте. Всем привет, меня зовут Анжела, я с города Якутска. По образованию я менеджер, но в данное время я домохозяйка. В свободное время я занимаюсь спортом, то есть силовыми тренировками для поддержания физической формы и для здоровья. Также занимаюсь продажей недвижимости, люблю отдыхать на природе. Стараюсь уделять больше времени уделять себе, так как ранее у меня не было таких возможностей. Так, на проект пришла ради интереса. Участие в этом проекте будет выходом из зоны комфорта. И последняя красавица, которая решилась испытать себя в деревне, это известная бьюти-стилист Кристина. Девушка с кукольной внешностью решила всем доказать, что внешность обманчива. И даже такие красивые девушки могут взять в руки лопату и копать землю, а если надо, и постоять за себя. Но при этом не забывать, что красота – это страшная сила. Всем привет, меня зовут Кристина, и я звездный визажист, потому что после моего образа каждая женщина чувствует себя на $1 миллион. А еще у меня есть свой блог в социальной сети, где я вещаю о красоте. На реалити-шоу я иду, чтобы разрушать стереотипы, потому что многие думают, что если девушка красивая и ухоженная, то она не умеет вести быт и вряд ли выживет в сельской местности. Вот буду на своем примере показывать и доказывать. Конечно, я бы хотела победить, и если вдруг такое случится, то я свой выигрыш отдам на благотворительность, потому что если у тебя есть руки, ноги, то эти деньги ты можешь заработать сам, а вот человеческая жизнь, она бесценна. Всем привет, дорогие друзья! Мы приветствуем вас на гостеприимной земле Амгинского улуса. Именно здесь и сейчас мы начинаем наше первое реалити-шоу на телеканале Якутия-24 «Городские девчата». В ближайшее время 5 красоток попадут в самые суровые, но в то же время прекрасные условия деревенской жизни в Якутии. Их ждут серьезные испытания и состязания, но только лишь одна из них получит наш главный приз. Девочки, вы готовы? Да! Впереди дальняя поездка. Наш проект будет сниматься в Амгинском улусе, где как раз в это время ударными темпами идет сенокосная страда, а температурный режим бьет рекорды. И мы уже сели в автобус, и первое испытание для наших девчат – это поездка до места съемок. В пути еще 5 часов. То ли еще будет. Я сейчас еду на проект, и, конечно, это получается для меня очень непонятное ощущение, потому что я не знаю, что меня ждет, и я очень настроена на позитиве, потому что девочки вообще прекрасные девочки, красивые, они меня мотивируют, и я чувствую, что есть что-то, какая-то удача ждет меня, я думаю, все пройду, все будет хорошо, и я жду от проекта только классные эмоции, и все, что будет, я буду делать это с удовольствием. Я в деревне ни разу не была. Хочу посмотреть на условия, ощутить все это на себе. Настроение у нас классное у всех. Все это мне нравится. Я боюсь убивать животных, я боюсь видеть смерть, поэтому если будут какие-то такие задания, то я сразу откажусь и не буду участвовать. В случае победы я уже давно решила, что если я выиграю, то я отдаю это на благотворительность, потому что эту сумму мы можем сами заработать. Деньги — это деньги, а человеческая жизнь, она бесценна. Я впервые еду в деревню, поэтому это для меня очень волнительно. Я из тех людей, у кого деревни, к сожалению, своей не было, поэтому не было возможности
пожить, прочувствовать все это. Поэтому сейчас у меня есть возможность познакомиться с сельской жизнью. Я жду приключений, новых эмоций. Плюс это будет новый опыт для меня. Новый опыт — это всегда интересно, увлекательно. В общем, я думаю, что будет весело. Я всегда жила в комфортных, благоустроенных условиях, и я наслышана, как живут люди в деревнях, особенно от старшего поколения, но мне никогда не приходилось бывать в деревнях. От проекта я жду испытать себя в первую очередь. Я на самом деле ничего не боюсь. Единственное, наверное, что для меня страшно, это насекомые и чистить рыбу, потому что рыбу я чистить вообще не могу. Конечно же, я еду с надеждой победить, доказать, что простая девушка из города может выжить в сельских условиях. Дорога действительно стала серьезным испытанием для городских девчат. По дороге в Амгу спустило колесо. Не, ну а что вы хотели? Через такие испытания проходят чуть ли не все жители отдаленных населенных пунктов нашего региона. Вы же знаете, какие у нас дороги. И это лишь половина пути. Впереди еще 4 часа езды. Задержка стала не только местом отдыха, но и утомила красавиц. Ведь они планировали прибыть туда до того, как сядет солнце. А тут на тебе непредвиденные обстоятельства. И вот, наконец-то, 10 часов езды, и они на месте. Ну что, девочки, добро пожаловать на сельскохозяйственный потребительский кооператив, где будут проходить все наши основные съемки. Обратите внимание, перед вами наш великолепный дом. Обо всех условиях проживания вы узнаете чуть позже. Ну а сейчас я приглашаю вас пройти и расположиться в этом замечательном здании. Ура! Несмотря на то, что ночь, девочки, я прошу, следуйте за мной. Пошлите. А ведь им говорили, что вещи надо брать по минимуму. Ну ничего, опыт есть опыт. В следующий раз будут знать, ведь косметика и красота им здесь не поможет. Печка есть, девочки, окна есть. Ну супер, уже хорошо. Кровати есть, девочки. Отлично. Что еще? Чем еще обрадуешь? Полы покрашены. Свет есть, девочки. Ну вообще супер. То есть живем. Ну что, добро пожаловать. Проходите, красавицы. Ой, у нас есть стиралка, девочки. Надо было снять, это очень хорошо. Надо было обувь снять, чтобы не испачкали. А мы туда, а у нас была я, 97-й год. А чья это? Ну, кажется, у нас нечисто. А там посмотрим у этих, как там? Здесь что-то было, тут это как тюрьма. Нет, нормальная ферма. А у вас как тут? А, у нас большая комната, оказывается. А, да? Да, ну-ка. Люкс. Да. Люкс! У нас без света. У нас 3, да. Я думала, на самом деле, что это шутка, это не кровать. Ну что, девочки, красавицы, давайте поделимся первыми впечатлениями. Но для начала немного поговорим о том, как вам дорога. Ну, чтобы наши зрители понимали, как долго мы добирались. Сколько часов мы ехали, девочки? 12 часов мы ехали. Как так? 12, ну как, мы в 10 утра начали собираться. Это я считаю с момента сборов. В 10 мы уже встретились на ВНК. Приехали в 11. 13 часов. Нет, 13 выехали. часов. 13 часов мы потратили на свой путь вот этот прекрасный. Ой, боже. Нет. Что болит, что, не знаю, защемило или, в принципе, дорога комфортная? Ну, я, например, у меня аппаратура стояла,
и у меня ровно вот место вот так вот было, да, то есть там как бы, где я сидела, там, по идее, на 2 места же, да, а аппаратура, оно заняло, как будто, ну, в кавычки, толстая сидела, да, а я вот так вот, короче, сидела. И в итоге у меня, конечно, были истерики, паники, истерические смехи. Потом еще, как она называется, музыку, когда включили, начала уже, я не знаю, куда себя деть. Хорошо. Я выпила много воды еще. Анжелика, как впечатление у тебя? Ну, ты напротив меня сидела. Всем нравится. А мы романтика. Ксения? Поездка, в принципе, если бы она была чуть поменьше, то вполне себе комфортная. Комфортно. Да, просто Так, Да. Кристина сидела вместе, Да, мы у них вообще вместе весь места Саньей. были. Ну, да, Кристина, ты сказала, что не спала. Ну, все нет, спали. Я спала. Вот она не спала, я спала. Я Вообще страховала нормально. за неё. Да, она меня держала, а я спала. Поэтому мне было очень комфортно. Но судя по тому, что вы не в шоке от условий, и судя по тому, что вы улыбаетесь, значит, собственно, Мы рады, что приехали. Самое главное, что доехали, да? Ну что, сейчас действительно уже ночь на улице, поэтому мы предлагаем вам расположиться, ну, обуюте это помещение как сможете, ну а мы, в свою очередь, конечно же, уже готовы будем завтра встретиться с вами вновь. И, девочки, отдохните хорошенько, потому что вас ждут серьезные завтра испытания. И вам нужно быть как физически, так и морально быть готовыми к ним. Постараемся. Хорошо. Ура! Все, спокойной ночи. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Я же не смогу спать в кресле. На самом деле, что-то все поможет убрать вообще. Да. Главное, крыша над головой есть. Мой день завершается прекрасно, потому что мы наконец-то будем спать. Хоть, конечно, и не очень удобно, но зато есть где. Не на полу, не на сене. Уже хорошо. Сейчас мы пока что с Кристиной и с Ксюшей. Ну, просто потому, что во второй комнате кровать, которую хотела занять Ксения, была занята коробками, и там не хватало досочек, поэтому у нас было место, куда можно было подложить доски, поэтому мы их подложили, переложили и, короче, соорудили кровать для 3. Очень хочется спать, несмотря на то, что я спала в автобусе перерывами. Изначально, когда зашла в дом, я подумала, что это шутка, что это кровать, поэтому я убежала в другую комнату. Но там я ужаснулась еще больше, и поэтому я вернулась обратно, и мы решили с девочками остаться втроем. Ну вот мы заселились в домик. Получается, мы зашли с Аней сразу в нашу комнату, выбрались сразу. Девочки, кто-то подумал, что может быть еще комната лучше, побежал в другую комнату, а там оказалось хуже. В общем, и мы Ксению к себе забрали. В комнате нас 3. Кстати, мы еще доску взяли у соседнего. Мне сложно назвать кровати. Доску взяли, подложили, и мы все втроем там влезаем. Слава богу, девочки худенькие, поэтому все нормально. Но насчет Ксении у меня еще под вопросом, потому что только что она бежала к вам на интервью и побрызгала прямо в комнате комаринку. Она не проветривается, а нам там спать. Я не знаю, как мы ночь проведем. Вот. Ну, поживем, увидим. Так, мы заселились с Сашей. Мы сейчас не постирались, не умылись. Сейчас будем прям спать, и завтра утром будем все это делать. Так, ну пока так. И мы, как бы, девочки молодые зашли, и мы с Анжеликой зашли. Я смотрю, там свет горел, ну, свет как свет был, да, в комнате. Они зашли, я смотрю, там, тут без света тоже была комната. И я туда пошла, и Анжелика сразу пошла, поставила. Ну, мы решили, что с Анжеликой будем. Вот. Ну, то есть я вот это, и она вот это выбрала. Еще там 3 место, но Ксения будет с девочками спать. Она так решила.
чипски не раздавить. А остальное все нормально. Нам очень рано вставать, нужно набираться сил. Мы все устали очень сильно. Все хотим спать. Время уже за полночь. Наши девчата легли спать. А завтра наступит уже скоро. Выспитесь. Завтра вас ждет суровое утро. Смотрите в следующем выпуске. 15 минут на сбор. В смысле? Ты как мама, что ли? Да. Хотелось бы вам дать первое задание. Ага, ой, мамочки. Вперед, девочки, ни пуха, ни пера. К черту. Чуть-чуть ОКР входит в чат. Я же запомню. Так.